Всем привет! С вами канал Кэти Нуар. И сегодня мы покажем наушники. Да, вот такие вот. Всего за 360 рублей. Ты что там будет? Сколько? 360. Да. А сейчас ты черный, белый, ровный. Я перепутала. Оказывается, здесь был только белый и розовый. Ага. Ну так тоже не пошли. Ну да, пошли. И черный и белый. Были. А, не было там. <свят> в том магазине еще были розовые такие пушьи. И белые. Там были розы. Да, белые. <свят> розовые такие пушьи. но Я все подумала, что у них очень жарко будет, они их не хотели. Поэтому я вот такие купила, в них не жарко. Да. Она мне сидит уже два чиста, Может быть. Ну, короче, это как коробочка здесь полная на части. Короче, я не буду рассказывать про коробку заморачиваться, потому mm -hmm. что как-то... Mm -hmm. Короче, ты вот так вот открывается, все вот идти. короче, вот так. Нормально. Что? Про коробку? Про коробку не обязательно. Да, про коробку не обязательно. Только сказать нам, сколько. Ну, ну, что ж такое? Эту коробку можно уже выкинуть. Нет. Короче, вот. Тип. Наушники. Здесь даже показано вот это вот лево вы можете увидеть. Кого, кто показывает? Ну, лево, где право. А. И здесь буква П Prava. Не вижу. А, все вижу. Вот. А, а по-моему. А... А, да. а, да. Я, Я не, не знаю, знаю от чего они работают, батареек или аккумуляторов, потому что yeah, у них аккумулятор. Они вообще они ни от чего не заряжаются. Говорю сразу. Должны. Mm -mm. Не заряжаются. Mm -mm. а вы никак не открываете, mm -mm. не показываете. Mm -mm. У меня такие же были раньше. Mm -mm. Только белые Вот у меня такой. Типа прозрачный. Йо, йо, он и есть прозрачный. Да, ну его видно. А если прозрачный, тогда... <laughs> <laughs> не. Никакого... Да, хотя смотрите. Я сначала думала, что он мне где-то вот здесь аж будет. оказывается, он у <laughs> вот аж <он> где. <смех> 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 Кстати, я здесь, практически себя не слышу. <laughs> Вот я одеваю и я слышу, если, например, мне постучать вот сюда или Здесь же эти динамики какие-то такие. Ну, короче, такие. Вот. Что еще показать? А, кстати, шнур 2 метра, это мы читали? А, да. Да. Шнур 2 метра. Ну, короче, какие-то нужники, кстати, они вертятся. Вот, кстати, не голове это очень удобно. Да. Я уже испытывала. Кого-то там. Музыка даже не играет. Я не нравится. Да. Я вообще не не А, кстати. А не Ну ладно. Сейчас мы с будет... Такой пониженный. Да, потому что я вытащила одну из этих стейкеров. Короче, здесь два стекера. Которые отвечают за наушники и за микрофон. Этот микрофон это наушники. Вот даже. Ты показала зеленый-зеленый. Да? Нет. Я показала вот Все эти после видео за кадром. Вот, все. Теперь звук настроен. Да, настроен. Ну, Короче, я вот эту вот подключал. Mm -hmm. также можно подключить наушники, но я не хочу. Mm -hmm. Мы уже пять минут снимаем. Ну, короче, что еще можно сказать? Mm -hmm. А, кстати, вот эта вот классная. Такая, mm -hmm. как, знаешь, телефон. Ну. Mm -hmm. Да, у нас такой есть. Кстати, провод будет загрызть кошка. Потому ну, что она любит такое вот все гладенькое. Если бы она была чем-то еще обмотана, то тогда не грызли, ну? а так будет грызть. Откуда я видела какой-нибудь провод? А вот эти вот дырки. Не знаю, если у вас такие уши. Короче, это там в чтобы слышно было. А так... А меньше не больше делать нельзя, да? Как раз купила под свои уши. Да. а микрофон убирается? Нет, микрофон не убирается, он только может маленько вот так может, например, если он, например, вам мешает, когда вы, вот, например, сидите и, например, слушаете музыку, то если он вам мешает, можете его вот так вот убрать. Так, да. он мне не мешает, я его практически не чувствую. А ну, всем пока, с вами был канал Федона. Ставьте комментарии и подписывайтесь на наш канал. Пока!